Слава живому Богу. Сидящему на трону. Тот, кто был, тот, кто есть, и тот, кто грядет. Аллилуйя. Тот, кто неизменный навсегда. Его милость и его благость во веки веков, в род и в род. Аллилуйя. Слава живому Богу. Благодарим Тебя, Господь. Откройте, пожалуйста, книгу Откровения сегодня. Книга Откровения. 3 главу. И мы будем читать с 1 по 6 стихи. Аллилуйя. Считайте вместе со мной, то есть следуйте за мной, я буду считать. И ангелу Сардийской церкви напиши. Так говорит имеющий 7 духов Божьих и 7 звезд. Знаю твои дела. Ты носишь имя, будто жив, но ты мертв. Бодрствуй и удержай прочие, близкое к смерти. Ибо я не нахожу, чтобы дела твои были совершенны перед Богом моим. Вспомни, что ты принял и слышал, и храни, и покайся. Если же не будешь бодрствовать, то я найду на тебя, как вор, и ты не узнаешь, в который час найду на тебя. Впрочем, тебе в Сардисе есть несколько человек, которые не осквернили одежды свои и будут ходить со мною, белых одежда, ибо они достойны. Побеждающий облачился в белые одежды, и не изглажу имени его из книги жизни, и исповедую имя его перед отцом моим и перед ангелами его. Имеющий ухо, да слышит, что говорит Дух Церкви. Аллилуйя. Мы говорим сегодня на теме проповеди. Так говорит Дух. Вернее, что говорит Дух Церкви. Вы видите, наверное, многие из нас уже много раз смотрели и слышали о том, что Дух Святой говорит тем 7 церквям, которые находили в Откровении, в книге Откровения. И мы видели, что это ужасно. Это не о нас. Но я хочу вам сказать что-то сегодня, что мы как церковь, мы как тело Иисуса Христа, эти все писания, которые там написаны, относятся к нам. Они относятся не просто к тем церквям, которые жили в библейских времен, но Бог запечатал их в Библии и дал место, чтобы их написали там для того, чтобы сегодняшняя церковь, чтобы церковь последнего времени не совершала те же самые ошибки, которые те церкви совершали. Они были написаны там, чтобы они для нас, чтобы через них мы могли испытывать себя. Ходим ли мы во свете? А находимся ли мы в должном отношении с Господом Иисуса или нет? Или мы уже отошли в сторону? То есть это место Писания как раз для нас сегодня. И мы как церковь, мы должны облегчать друг друга. Мы должны облегчать себя. Пастор должен себя облегчать. Вы знаете почему? Потому что если мы не будем себя облегчать, Дух Святой облегчит нас. И это не очень приятно, дорогие мои. Библия нам говорит к римлянам, 13 главу, чтобы мы испытывали себя. Испытывайте друг друга, чтобы Бог нас не испытывал. Испытывайте ваши сердца. И здесь Дух Святой испытывает эту церковь. И Дух Святой говорит, у этой церкви была особая характеристика. Какая она была? Давайте посмотрим. Эта церковь имела большая популярность, как наша сегодня. Все знали об этой церкви. Точно так же, как все нас знают сейчас на Украине и в Киеве. Но посмотрите, что Библия говорит нам. 1 стих. И ангелу Сардийской церкви напиши. Так говорит имеющий 7 духов Божьих и 7 звезд.
Znają twoi dela, jak jeździ, ani, jak on ich dela znaje. Ty nosisz imię, ty, cerkow, nosisz imię, buta, żyw. No ty, miot. Ty nosisz imię, przed ludźmi. Глаза людей ты жив. Но я Бог, который видит не просто внешнее. Я Бог, который видит не просто сказанное устами человеческими. Я Бог, который видит внутреннее. Я Бог, который не смотрит на внешнее, но Бог, который смотрит на сердце. Я знаю дела твои. Дорогие мои, как церковь, как Бог видит наши дела сегодня. Как тело Христа, как члены в этом теле, как Бог видит твои дела. Каким образом? Может быть, ты похож на это сардинской церкви? О, которые все знали с хорошей стороны. О, которые все прекрасно говорили и говорят. Но внутри-то дела расходятся с действием. Со словами. Помоги нам, Бог, чтобы мы были лицемериями. Да помоги нам, Господь Бог, чтобы мы не были воняющие внутри, пока внешне все выглядит прекрасно. Помоги нам, Господь, чтобы Бог нас видел правильно, так как люди нас видят. Помоги нам, Господь, чтобы мы не строили свою репутацию только перед людьми, а потом воняться внутри. Помоги нам, Бог, чтобы мы были такими, которые Господь хочет, чтобы мы были. Эта церковь была известна для своих современников. Эта церковь была известна среди своих правителей и среди своего населения. Но их знали как живая церковь. Но Бог говорит, ты мертв, я тебя знаю. Насколько ты жив, дорогой мой, сегодня? Дух, ты жив или только в действии ты жив? Ты жив в твоем сердце или ты только в религиозности, в обрядах, в какие-то деятельности ты жив? Люди говорят, он очень живой такой, он горящий. Но Бог говорит, что нет, он не горящий, он не живой, он мертв давно-давно. О, спаси нас, Бог. Помоги нам, Бог, аллилуйя, чтобы мы как церковь сохранили себя без порока и без пятна до пришествия нашего Господа Иисуса Христа. Мы только что пели сегодня, скоро, очень скоро, мы увидим Господа. Некоторые, которые пели эту песню, не увидят Его. Аллилуйя, поют, мы увидим Господа, а спят с чужими мужьями и женами в комнате, чужой комнате. Говорят, скоро в церкви, хлопают и улыбаются, а потом, сплетничают. О теле, о членах тела Христа. О, скоро, очень скоро мы увидим Господа и спят порнографическими картинами в доме. Нонсенс! Да поможет тебе Господь. И именно таким людям Бог хочет, чтобы я говорил сегодня. Если ты ходишь в эту церковь, либо ты будешь христианином, либо ты будешь отступником. И пойдем в ад. В ад попасть ничего не стоит. Бесплатно. Только служи плоти и дьяволу. И он тебя наградит адом. Но ты уже познал истину. И истина уже тебя сделала свободной. Остался свободой, которую Господь тебе дал. Амен. Остался в свободе. Остался в помазании. Остался в честности и порядочной жизни. Библия говорит, что в Галатам 6 главу, что, братья мои, не уставайте делать добро. Не уставайте! Есть дьявольские атаки, которые идут на нас, чтобы мы уставали. Но ты знаешь истину, не уставай! Мы не должны броситься делать добро, мы не должны прекратиться делать добро, потому что мы знаем, конец туннеля будет свет. Аллилуйя! Наш конец будет намного лучше, чем наше прошлое. Библия говорит, дорогие братья мои, не смотрите на кратковременные легкие страдания ваши.
Mi smotri na kratka времени легкие страдания. Наш ми смотри на Иисуса. Потому что после них придет это несравненно с той славой, которую Бог явит в твоей жизни. Есть слава, которую тебя ждет. Есть славу, которую Бог готовит для тебя. Дожди эту славу. Не порти все твои дела, которые ты делал все это время. Мы уже освободили от дьявола, и мы ему скажем: дьявол, если ты все твое сделаешь, все твое хуже сделаешь, знай одно: я тебе все равно уже не буду служить. Я уже ушел с твоей руки. Но подкрепите это делами. Соответственно. Я не понимаю на свете, как весь мир может думать одно о церкви. Ой, Боже, помоги. Думают одно о церкви, а на самом деле она вовсе не такая. А это в церкви. А вы знаете, откуда это начинается? С малого. Поэтому Иисус говорит: да ваше да будет да, и ваш нет. Это отсюда начинается, с малого. Все люди думали, что эта церковь жива, духовная такая. Да, у нас есть все недостатки, да, конечно, у нас все есть недостатки. Но ты не скрываешь это, как будто у тебя нет недостатка, а потом выдаешь себя за святого, когда ты дьявол внутри. Ты не являешься в церкви, а потом становишься уголовником на улице. Бог тебя уже спас, остался в свободе. Остался в спасении. Кто-нибудь здесь? Чему Бог нам говорит это все? Откройте, пожалуйста, от Матфея, 23 главу, по-моему. Евангелие от Матфея, 23, 25 стиха по 28. 25 по 28 стихи. Горе вам! Многие не хотят слышать такие проповеди. Только хотят один на собрание исцеления. Там, где чудеса происходят. Но Иисус был балансированным проповедником. Он исцелял, когда нужно было. Он делал чудеса в нужное время. Но когда нужно обличать, он обличал. Аллилуйя! Только что закончил чудеса и говорит, что горе тебе. Он говорит истину прямо в глаза. И горе человеку, который ведет двоечной жизни. Двоеобразной жизни. Но скажи дьяволу, что даже если мне тяжело, но я уже не вернусь обратно. Это точно. Конечно, я понимаю, что есть пустыня. Есть иногда, когда мы падаем. Так? Но Бог говорит нам, что праведник семижды упадет и станет. Поэтому не беспокойся, если ты падаешь. Но ты должен прилагать усилия. Я не об этом говорю. Я говорю о тех людях, которые специально так живут. Кто-нибудь меня слышит сегодня? Все мы грешим еще. Все мы еще попадаем в искушение. Но ты каешься и возвращаешься на пути. Ты это не делаешь умышленно. Ты умышленно не являешься святым здесь, а потом здесь, чтобы люди не видели тебя. Я говорю о лицемерии сегодня. Вы слышите меня? Поэтому Бог говорит: горе лицемериям. Что они делают? Откуда нам их знать? Горе вам, книжники и фарисеи, лицемерие, что уподобляетесь окрашенным гробам. Слышите кто-нибудь? Гроб тут имеется в виду как могилы, украшенные. Это есть там на это самое, как называется? На кладбище, очень много. Там человек уже умер 10 или, может, 50 лет тому назад, а наружу там кладбище украшенное такая. Даже фотография там висит. Правда? Есть такие?
Вот. И Бог говорит, вы, фарисеи или лицемерие, вы точно такие же, как они. То есть вроде бы, даже у некоторых из них даже косметики есть, все на порядке. Современная костюм, современная одежда, все в порядке, все. Очень накрашены внутри, а снаружи, внешне. Но внутри, ой, не смотри. Амен. Горе вам, книжники и фарисеи лицемеры, что уподобляетесь окрашенным гробам, которые снаружи кажутся красивыми, снаружи кажутся красивыми, а внутри-то, ой-ой-ой, все. А внутри, не дай Бог. Я надеюсь, что ты не такой, дорогой. Надеюсь, что в этой церкви никто не является таким. Так. Слава Богу. Что ощущаете внешность чаши, горе вам, книжники, фарисеи, лицемеры, что ощущаете внешность чаши, так? И блуда. За 25 стих, так? Между тем, как внутри они полны хищения и неправды. Внутри полны неправды и хищения. 26 стих. Фарисей, слепой, очистись прежде внутренности чаши и блуду, чтобы чисто была и внешность их. Сначала очисти, где? Внутри. У нас все есть проблемы с плоти, с разумом. Ты не избавишься от этого, пока ты не попадешь в Царство Божие. Тебе всегда придется бороться с искушениями и с грехом. Но ты борись, не сдавайся. Фарисеи, их проблема в том, что вместо чтобы они боролись нечистотой и неправдой, они бросили бороться и сражаться и начали хитрить. И, Они уже бросили сражаться против греха, они уже там приехали, уже присели квартиру, уже накрыли стол. И делают вид. А другим, когда кто-то идет, они закрывают двери. Убираются. Все в порядке, мы сражаем. Есть таких людей? Есть такие. Еще как есть, да? 26 стих. Фарисей слепой, очисти прежде внутренность чаши и блуда, чтобы чисто была и внешность их. Видите, заметьте себе одно, что внутренность прежде должна быть очищена, но там не написано, что очисти внутренность, и внешность забудь внешность, это не важно. Правда? Написано, что сначала очисти внутренность, чтобы и внешность была чиста. Поэтому я не верю, что члены нашей церкви должны выглядеть как попрошайки. Если ты уже чист внутри, зачем тебя беспокоиться, о чем тебя подумает? Вы знаете, я вам скажу какую-то историю. Когда я слышу, я, конечно, удивлен. Если человек уже не мог мне доверять, значит уже все. Я однажды подошел к одному брату и говорю, почему я видел с тобой раньше какая-то сестра, она ходила так ревностно такая. А почему она больше не ходит? Она говорит, потому что она недовольна видом пастора. Пастор слишком хорошо выглядит. Что она имеет в виду? Пастор очень слишком часто меняет костюм. А я сказал, что она за это пришла в церковь. Вот то, что люди не понимают, это менталитет такой. Они не понимают, что
То, что о чем Бог беспокоится, не о твоей внешности, а о том, чтобы ты сначала в порядке поставил внутренность. Он говорит, что сначала позаботься о внутренности, чтобы она была чистая и беспорочна, и тогда и внешность должна быть красивая и чистая. Поэтому, если есть кто-то на этом свете, который должен носить косметику, или должен одеваться хорошо и элегантно, это только те, которые уже чистые внутри. Дорогие, скажите мне, пожалуйста, сколько людей в Киеве чистые внутри? Только христиан. Только христиане, правда? И если мы уже чистые внутри, почему тогда мы ужасно выглядим наружу? Вот это не должно быть так. Поэтому мы не подражаем мир. Вы знаете, почему мир одевает коровки, юбки, ну, очень тесные, это самое. Они просто... Это попытка делать себе показ, потому что нечего показаться внутри. Там-то пусто. Алло, кто-нибудь меня слышит сегодня? Я говорю, кто-нибудь меня слышит сегодня? Когда там проблема есть, люди начинают искать, как компенсировать это недостатки. Самое, конечно, быстро, это то, что бросается в глаза, они начинают внешне компенсировать. А человек, который чист внутри, он не очень делает лишнее, это самое. Вызывающий, он ведет себя вызывающим. Он элегантным, он красив, он одет конкретно и корректно, чисто. И он идет без этого. Есть магнит внутренний, который приводит людей к нему. И если вы верующие, когда вы приходите в церковь, вы не должны приходить в самые худшем состоянии в церкви, самые худшие одежды, что там никто на меня не смотрит. Понимаете, ты не одеваешься, потому что... Алло? Да, ты не одеваешься, потому что кто-то смотрит на тебя. Ты одеваешься хорошо, потому что ты дитё живого Бога. Он называет его. Аллилуйя. Я говорю, он называет его. Ты дочка, или вы дочери, и дети всемогущего Бога, который является, он больше президента. Скажите мне, как дети президента одеваются? Многие из вас одевайте ваши лучшие одежды, только когда вы идете на свадьбу или на праздник. Нету праздника больше, чем церкви. Нету большего праздника, чем каждое воскресенье четверг. Аллилуйя. Будь элегантным для Бога. Прославляй своего Бога, не позорь его. Но после чего? После того, как внутренность уже ощущено. Но фарисеи, они не такие. Там все грязно, даже там полно кости некоторые. Это самое. А внешность, они поэтому компенсируются. 27 стих я оттуда нашел. Горе вам, книжники и фарисеи, лицемеры, что уподобляетесь окрашенным гробам, которые снаружи кажутся красивыми, а внутри полны костей мертвых и всякой нечистоты. Поэтому, когда я покаялся, мне было 19 лет. Когда я понял это, да? Мне было 19 лет. Когда я это понял, я клялся Богу, я говорю, Господь, помоги мне. Я не буду, я до этого гулял, да, как молодые ребята. Я не понял, что это мерзость. Но когда я понял, что, теперь я уже пришел к Богу и очищен полностью. Но это же еще грязный. Я говорю, Господь, я понял. Я никогда не буду прикасаться никому, кто не верующий вообще. Никогда.
Ni только потому, что Бог говорит, что прелюбодеяние нельзя. Но такая грязная еще. Я помню, как я был грязным. Притом еще мне признали недостойно. Поэтому, когда они с гостиницы в общежитие ходят, я говорю, уже поздно. Это на меня уже не... Это на меня уже не действует, потому что я знаю, кто вы есть на самом деле внутри. Я уже смотрю сквозь ваш юбок. И я уже вижу ваше сердце. Я уже смотрю сквозь ваши вызывающие манеры, и уже смотрю на ваше сердце. Ничего не получится. Поэтому даже если человек будет искушаться про женщин и мужчин, я не понимаю, как вы можете искушаться неверующим. Никогда. Это вообще без конкуренции, нету, без опасения нужно было вычеркнуть просто все. Там нету опасения никакого. Потому что я знаю, кто они внутри. Представляю, как вы можете себя предоставлять опасности там, где внутри полны костей мертвых. И всякой нечистоты внутри. Вот с чем ты столкнешься, когда ты сюда пойдешь. Тебе придется столкнуться с этим, если ты туда пойдешь. А ты думаешь, а я думал, что внешне все красиво. Как только что ты пошел туда, на тебя кости мертвые. На тебя кости мертвых. И всякое нечистоте. Я знал такие истории. Одна женщина, она не из нашей церкви, так? Она, из другой церкви. Мы уже начали нашу церковь в это время. Но я ее знал до того, как мы начали свою церковь. И не только она, много женщин, особенно женщины. Они подходят ко мне после того, как они загрешили. Им стыдно, может быть, подойти к им пастору. Их пасторы такие строгие, они боятся. Они подходят ко мне. Я из другой церкви, но я хочу вам исповедоваться. А что? И многие из них, которые мне говорят, какие у них, они уже покаялись, и мужчины и женщины, когда они попадают в отношения с неверующими, или какие-то случайные отношения, они говорят, что я так себя плохо чувствовал. После этого, так грязно себя чувствовал. Но делала потом понял, что не стоит. Потому что они думали, что, может быть, есть какие-то наслаждения там. Вот я только что разговаривал даже из нашей церкви на этот раз. Но недавно мы разговаривали с молодой девушкой. Она говорит, мне уже, 22 года. И у меня никого еще не было. Послушайте, и я думал, что это стоит попробовать. Тем более, что подруги рассказывали истории. И она думала, что это, она может получить какое-то благословение или наслаждение. Но она сама мне говорит, что после того, как она вступила в этот грех, что она просто, пережила такое ощущение, какая грязь. Знаете, почему вы чувствуете такая грязь? Потому что внутри этих людей полно мертвых костей, мерзость. Это оскорбление для твоего тела. Если что-то прикоснется к неверующим. Но если муж и жена, это уже другое дело. Потому что Библия говорит, что верующая жена ощущает своего неверующего мужа. Вот поэтому вы не чувствуете так сильно с вашими неверующими супругами. Потому что вы в законном отношении браке. Поэтому праздник, алло! 28 стих. Так и вы по наружности кажетесь людям праведными. А внутри-то разные проблемы. А внутри
is born in Lysameria in Benzaconia. Vaze devate stik. Nepsio, ujepsio. Давай. Короче, давайте вернемся в Откровение. Короче, такая была церковь в Откровении. Алло? Поймите, что целая церковь может быть в такое состояние, если мы не будем себя друг друга обличать. То есть перед людьми, я духовная, я аллилуйя. Я такой сын, Но поймите, Бог не смотрит на внешность. Бог смотрит на сердце. И 4 стих, Библия говорит, Откровение 3, впрочем, у тебя в Сардисе есть несколько человек. Извините, 3 стих сначала. 3 стих. Вспомни, что ты принял и слышал, и храни, и покайся. Дорогие мои, поймите, что цель этого облегчения. Поймите, почему Дух Святой зашел на эту церковь, чтобы раскрыть им того, как Бог их видит. Цель этого всего. Не просто, чтобы насмехаться над ними. Не для того, чтобы осудить их. И чтобы их свергнуть ад. Но цель этого всего, чтобы они смогли вспомнить, откуда они начали, и вернуться к своей первой любви. Вы все помните, когда вы сначала покаялись, приняли Иисуса? Когда вы пережили это сильное желание по Богу. Вы возлюбили Господа. Вы не хотите ничего больше, просто идти за Богом, просто служить все. Вы готовы все делать. И Бог говорит, вспомни. Дорогие мои, когда искушение подходит к тебе, когда давление мира сего идет на тебя, когда фарисейский дух нападает на тебя, лицемерский дух, вспомни, как он тебя спас. Вспомни, какой дело благодати он творил на твоей душе. Помни, как он очистит твою душу кровью сына своего единородного. Вспомни, чего он тебя захватил, чего он тебя вырвал. Вспомни, как он тебя очистил. Помни, куда ты идешь. Помни жизнь вечную. Помни, и скажи себе, я не могу себе позволить это. Другие могут делать что угодно, но мне нельзя. Я имею предназначение. Я имею место, я имею дом, который мой Отец и Спаситель приготовил мне. Я имею предназначение. Я больше, чем того. Я уже очищен. Я уже освобожден от этой грязи. Я уже освобожден от этой неправды. Я уже сейчас омыт кровью Иисуса. Поэтому нет, я не могу. Вспомни. Вспомни, что ты принял. Дорогие мои, есть много чего этот мир предлагает, но ничего, как Иисус. Ничего, ничего мир этого не может предлагать, что сравнено с тем спасением, которое ты имеешь. Сколько людей за вас умерли в последнее время. Даже те, которые сказали вам, помните, особенно старшее поколение, которые клали вам руками и ногами, которые говорили, что мы даже умрем за тебя, ты единственный, все, я дам. Это они сначала вас бросили. Подали в развод, изменяли и так далее. Но вспомните, что ты принял, что ты принял. Человека Иисуса, который оставил благости и славы неба, пришел в эту жизнь, чтобы тебя искупить. Дорогие мои, ничто не может заменить это. И я ни за что не отдам это. Но это даже ничего. Сравнение с тем, от чего он избавил нас, от ада вечного. То, что мы освободили субъекта, это нам уже не грозит, храни это. Вспомни, что ты принял и слышал,
Если даже выходите в эту церковь всего лишь 1 месяц, я уверяю вас, вы уже успели много вас слышать. Помни все то, что ты слышал. Поэтому мы делаем конспекты. Поэтому мы продаем кассеты, видео, аудио, чтобы вы вспомнили. Вспомните. Алло, если вы живете или ведете какую-то лицемерную жизнь, я обращаюсь к вам, братьям и сестры. Вспомните, и Библия говорит, и покайся. Вспомни и покайся. Вспомни и покайся. Скажи Богу, я не хочу лицемерия. Я буду сражаться против плоти и против мира сего, чтобы сохранить Иисуса. Если же не будешь бодрствовать, то я найду на тебе как вор. И ты не узнаешь, который час найду на тебе, что это значит, суд Божий придет. Если вы не покаетесь. Если мы не покаемся, суд Божий придет на нас. Но мы не можем это видеть. Мы освобождены от суда. Суд Божий, наказание Божие не для нас, но для мира сего. Но мы уже спасены, мы не должны вместе с ними страдать. Суд Божий только для них. Давайте останемся в свободе, которую Господь имеет для нас. И Библия говорит также, 4 стих, впрочем, у тебя в Сардисе есть несколько человек, которые не осквернены одежды свои, и будут ходить со мной в белых одеждах, ибо они достойны. Видите, есть некоторые из нас, которые мы ходим правильно перед Богом. Мы не виним лицемерны. Но послушайте, это не для того, чтобы вы хвалились своей святости. Это белая одежда праведности идет от него. И даже в своей, когда вы живете правильно и свято перед Богом, уповайте все равно на Господа. Библия говорит, что кто думает, что он стоит, смотри, берегись, чтобы не упасть. Даже мы, которые ходим правильно, каждый день бодрствуй. Каждый день, Господь, держи меня сегодня. Избавь меня от искушения сегодня. Но даже если такое искушение, что ты упадешь, быстренько встань и продолжай идти. Потому что, почему это не обязательно, чтобы встать и продолжать идти? Потому что есть те, которые упали, не стали, вы знаете, что с ними произойдет? Их имена будут изглажены. Там написано, 5 стих. Побеждающие, это значит те, которые пойдут до конца. Побеждающие облечется в белые одежды. Так? Это побеждающий в конце. И не изглажу имена его из книги жизни. Мы все будем падать какое-то время, но если мы устанем и продолжим тут же, то Бог не изглажит наши имена с книги жизни. Мы дойдем до конца. И мы сможем тогда смотреть Иисуса лицо к лицу и поделиться с ним свидетельством, как мы сражались и как мы победили. Встаньте, давайте будем молиться. Аллилуйя. О, Иисус, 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 Иисус. О, Иисус, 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 Иисус. Первое послание Петра, 4 глава. Виктор, иди сюда, будем молиться за нас, а потом ты пригласишь сестру Элеонору. После твоей молитвы, иди сюда. Давайте поднимите ваши руки и послушайте то, что 1 Петра 4:17 говорит. Что время суду начался с Дома Божьего. Вы слушаете меня? Время суду начался. Откуда? Молись, чтобы ты не был из тех людей, которые будут в это время жить в лицемерии. Мы молимся за себя. Господь, избавь меня от духа лицемерия. Господь, избавь меня от искушения. Избавь меня от греха. Избавь меня, Иисус. Избавь меня, Иисус. Молись, дорогой мой. Проси